Тихо! Рома! Мы пришли! Поздравляем! Дорогой Ромчик, разреши мне поздравить тебя с днем рождения, находясь не совсем чужом для тебя городе Алма-Ате. Рома, да, так бывает. Жил-был, и вот тебе 50. 50 таких себе сисястых лет. Дорогой сынулечка, ромашечка моя, поздравляю тебя с такой датой, 50 лет. Даже не верится, что это мой сынуля. Ты у меня всегда молодой. Разрешите поздравить днем рождения и пожелать новых возможностей, блистательных идей, ярких впечатлений, веселых поездок и сладких тортиков на день рождения. Успехов во всем, во всех начинаниях. И чтобы ты всегда чувствовал поддержку. Дядя Ром, с днем рождения. Вы практически мой второй папа. И не практически, а совершенно точно. Рома, с днем рождения тебя. Желаю тебе в первую очередь, чтобы твоя жизнь была полна ярких эмоций, впечатлений, путешествий. Наслаждайся каждым днем. Рома, поздравляю тебя с днем рождения. Юбилей. 50 лет. Огромная дата. Огромная ответственность. Хочу адресовать свое поздравление моему отцу лучшему. Мне хочется пожелать, чтобы поскорее сбылись мечты, которым уже давно пора свершиться. Желаю много путешествий и открытий, еще больше впечатлений и самого большого счастья, которое уже не за горами. Чтобы радовали близкие, в кино снова показывали интересные фильмы, и чтобы следующий шот Почарана был точно в Испании. С днем рождения, кузена, поздравляет вся семья. Пару слов тебе, брательник, будет лестных от меня. У Романа юбилей, поздравляй его скорей. Дергайте за уши, чтобы был послушным. Дорогой Ромкин, я хочу, чтобы у тебя было много-много ярких белых солнышек, таких как Испания, Италия, Португалия, ну и таких же, как Тася, Петя, я. Роман, только раз бывает 50 лет, пожелать тебе всего наилучшего и чтобы все было у тебя прекрасно. Что сказать, Роман? Случилось! Наступил прекрасный день. Ты родился, получился, и открылась жизни дверь. Роман, сегодня тебе 50, и это прекрасно. Желаю всегда быть счастливым человеком. Ну, здравствуй, Роман. Узнал? А может, писярику? А тебе писярик, ты исполнился. Ну ты не унывай, брат. Ты же вон что, ты у нас позитивный весь такой. Роман, какая красивая цифра 50. Статная, мудрая, опытная, но все еще молодая. Дорогой брательник, поздравляю тебя с днем рождения. Ты самый лучший брат на свете. Будь здоров, будь счастлив, будь всегда рядом. Никогда не грусти, ведь прекрасная жизнь начинается с прекрасных мыслей. Помню со школы Романа спортивным, очень общительным и позитивным. Рад, что могу сказать тебе лично, первый полтинник прошел на отлично. Привет, братишка. Хочу поздравить тебя с юбилеем. Желать тебе счастья, здоровья, успехов в работе, ну и мирного неба над головой. Дорогой Ромочка, мы уже не маленькие детки. Но в этот замечательный юбилей я хочу пожелать тебе хорошего настроения, крепкого здоровья, отличных возможностей. 50 уже полувек, превосходный юбилей. Пусть не ждет тебя аптек, не грусти и не боли. Пусть энергия хватит и Кавказ перевернут, и успех сопровождит весь твой светлый жизненный путь. Полтинник жизни подкатил? И что имеешь ты в итоге? Не все вершины покорил, не все протоптаны дороги. Да на тебе еще пахать, ты жилистый, тебе не сложно. Да нам с тобой еще бухать, как минимум полвека можно. Ну что, дружок, допрыгался? Алтос уже 50 раз как первый класс. Эр Сербия ждет тебя!